Всем привет! Сегодня давайте сделаем расклад на тему «Стучит, гремит, торопится». Это по кричалке, но раскладом. Загадайте себя, руки-ноги не скрещивайте, проговорите свое имя. Давайте посмотрим. Готовы? Поехали. Итак, кто ко мне сегодня пришел на расклад? Какая девочка сегодня пришла на расклад? Девочка очень общительная, добрая, инициативная. Такая, знаете, очень ухоженная такая, няшечная такая. Какая девушка ко мне сегодня пришла на расклад? Девочка активная, девочка любит, ну, знаете, такая вот, любит приятное общение, любит приятных людей, такая вот, знаете, позитивная, знаете, красивая, ухоженная, возможно, это вот эти маникюры, реснички и все такое, пилинги, за это у нее постоянно, на постоянной основе. Для этого приходится много денежек тратить. Черная кошка это говорит о том, что у девушки есть тайны. А какие тайны, не знаю, может быть, в раскладе мы сейчас увидим. Итак, девочки, если себя узнаем, смотрим дальше. Итак, кто к вам стучит? Любовь к вам стучит кто? Любовь по судьбе стучит. Отношения не совсем простые. Знаете, человек, который к вам стучится, будет издалека. Издалека. Вот семья. Человек, который идет в семью, хочет семьи, стремится в эту семью. Если не замужем девочка, то человек, который идет, чтобы создать семью с вами рядом, да, он прилагает все усилия для этого. Человек по судьбе любит, всем сердцем любит. Если девушка замужем, то, скорее всего, муж. Вот как-то так, легко и просто, да. Гремит. Гремит это событие какое-то, должно произойти вот-вот, понимаете? Что же гремит событие, которое должно произойти вот-вот прямо, да, мужчина? Мужчина, который вот сейчас на каком-то выборе, и вот ему мудрости бы, а возможно мудрый уже мужчина, понимаете? Мужчина с деньгами, с приличным количеством денег, мужчина, который, как вам сказать, такое чувство, что вот следит за вами такой человек. Вот так вот по раскладу, да, гремит. Ну да, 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 человек мудрый, человек расчетливый, человек на выборе. И сейчас хочет проявиться в вашу сторону. Торопится. Торопится это то событие, которое вот-вот обязательно прям случится. Уже прям вот случится. Итак, торопится, что торопится, кто торопится? Сама вопрошающая вышла. Сама куда-то торопитесь, что-то рушите в своей жизни. Ох ты, да тут не получится разрушить-то. Мужчина сильный. Смотрите, девчоночки, будьте аккуратны, во-первых. Во-первых, будьте аккуратны. Торопится-то какое событие. Смотрите, вопрошающая девочка вышла, идет разрушение. Что нарушить? В жизни ее есть человек, который, возможно, это один и тот же человек, кстати. Человек, который, знаете, вот властный, вот командующий, скажем, да, вот такой человек. Человек при хороших финансах, может быть, и вот он, понимаете, то ли свободу хочет девушке отобрать. Вот у нее такое ощущение, может быть, да. Это может быть ощущение, может быть, прям в буквальном смысле слова. Все, ты моя, и никому тебя не отдам. А тут вот, знаете, девушка, прям вот это ее даже унижает в каком-то моменте. И плюс ко всему она боится потерять свою собственную свободу. Вот такой вот моментик идет. Торопится. Смотрите, событие это такое прямо жгучее, горячее. Сердце растревожит. Кто вам сердце или что вам сердце растревожит? По-моему, это уже довольно-таки тревожное довольно событие. У девушки двое мужчин. Это первое.
Девушка сама еще толком, вот честно, девчонки, еще не определилась. Я не скажу, что она там выбирает. Но у нее, возможно, будет такой выбор. Дело в том, что сердце растревожит дом и события в доме. Девушка скоро выйдет замуж. Древо. Это пустить корни, семейные корни. Трио, треугольник. Она на таком выборе, что, вот, понимаете, двое мужчин, и она одна. И она не видит, вот, она не видит, наверное, того, кто ей действительно на самом деле нужен. Кто действительно сделает ее счастливой. Вот такое вот. Дар на порог положит. Кто дар на порог положит? Может быть, в буквальном смысле слова. А может быть, дар это... Ну, давайте посмотрим все-таки. Борьба. Вторжение. Девчонки, все-таки борьба идет. Смотрите, девчонки, такой вот... Это уже даже не дар, я бы сказала. Это вообще вовсе не дар. Дело в том, что у девушки вот сейчас вот буря эмоций, борьба. Это и не только эмоции, это может быть и даже на физическом уровне. У нее идет отторжение, одиночество, и она запуталась, понимаете? Вот, знаете, есть такая поговорка: за двумя зайцами погонишься, ни одного не поймаешь. А тут вот, девчонки, все наоборот как-то. Идет двое мужчин, и они оба напористые. И девочка уже просто хочет сказать: отстаньте от меня, отпустите меня, не трогайте меня. Вот такое вот. Я не скажу, что это дар на порог. Что навеки уйдет из вашей жизни. Не совсем спокойная обстановка сейчас, ну, как бы, у девушки. Не совсем все спокойно. Что навеки уйдет. Если это не событие, девчонки, которое возвращается из раза в раз к вашу жизнь возвращается, то тогда конкретный человек из вашей жизни уйдет. Что навеки уйдет? Мечты, иллюзии уйдут навеки. Вот эта вот чистота, вот вроде хочется, это, вы знаете, вот, чтобы все было как вы планируете, как вы хотите. Но это вот желание, оно вот, понимаете, может быть, и надо научиться ставить цели правильные и желания правильные загадывать, да, чтобы не это. Наказание работы, что навеки уйдет? Наказание. То есть, если у вас на работе не совсем все спокойно, там, ну, знаете, на работу как на каторгу, то тогда, да, вот уходит навеки работа, которая очень сильно тяготит, и на которую вы себя чувствуете болезненно. Так, сердце покой принесет. Что или кто в сердце покой принесет? Опять мужчина. Девчонки, у вас там гарем, что ли, мужской? Не знаю, ну прям вот мужчины да мужчины. Смотрите, мужчина сердце покой принесет. Вот человек, от которого вы закрываетесь, да? Человек огненный, страстный, жгучий, такой, знаете, эмоциональный, слишком даже гипер горячий, жгучий, вот такой вот. В сердце покой принесет мужчина, который сделает вас счастливой. Вы знаете, вот вы в настоящий момент, вот судя по раскладу, ну, то есть вот вы на таком выборе, с ним или с другим. Ну, вы сделаете выбор все равно. От человека, которого вы закрываетесь, и очень усиленно закрываетесь, вы все равно его примете в свою жизнь. Вот так вот. Красавчик мужчина. И знаете, войдет в вашу жизнь как-то легко. Совет вам на постоянную основу, что да по судьбе вам. Я говорила же уже, что замуж скоро выйдете.
Да, вы, девчоночки, вы определитесь в своей жизни, вот это вот воздержание от одного человека, бесплодный, который вы понимаете, что человек бесплодный, и на постоянной основе по судьбе вам идет другой мужчина, который, ну, как бы, как вам сказать, вы его тоже в штыки воспринимаете. Вы сейчас, у вас такое состояние, не то чтобы вы выбираете, вас уже выбрали и не один мужчина. И они оба напористо к вам, ну, как вам сказать, ну, просто претендуют на вашу руку и сердце. И оба довольно-таки настойчивые. И вы не можете определиться. Выбирайте сердцем, девочки. Не разумом, а сердцем. Что посоветует оракул звездных сияний? Моим самым-самым красивым девочкам на свете. Ой, девчонки, замечательная карта. Замечательно. Я, наверное, сказала уже, да, девочка замуж выйдет. Выйдет, все равно примет свое решение, да? Рождение ребенка, новость о беременности, пополнение в семье, новость о крепком здоровье, выздоровление, карта хорошего и крепкого здоровья, девочки. Вот такая вот чудесная карта вышла. Аист. Дай Бог, чтобы у всех было крепкое здоровье. Кто хочет малыша, пусть родится малыш. И пусть каждая девочка, которая смотрит мои расклады, будет счастлива. Всем любви, всех люблю. Всем пока.